Здрасте. Сегодня мы с мамой ходили на небольшую речку. Я там занималась вообще-то очень даже важными делами. Пока мама грела свои пятки на солнце, я исследовала речку на предмет ее загрязнений. Первой моей находкой было что-то очень непонятное. Я попыталась спросить у мамы, но она помогать отказалась. «Ну ладно», — подумала я, — «не дай боже, еще хуже сделаешь. Пошла-ка я, пока ты не передумала». И вообще, я пыталась найти, куда убрать бы эту штуку. Но чего-то подходящих мест не было, и тогда мама все-таки решила попробовать мне помочь и вытащить эту непонятную штуку из речки. Но, думаю, я справлялась лучше, чем она. Видно же, кто здесь за чистоту. Потом мы увидели очень красивых и аппетитных козочек, и я решил их догнать, но мама почему-то опять меня остановила. Ну ладно, самое главное, что меня в конце моих стараний вознаградили.